Дорогие дети, у вас нету всяких таких помогалок, которые есть у взрослых. Жизненного опыта, который поможет что-нибудь, или каких-то друзей, с которыми ты друг 30 лет, которые помогут тебе в сложной ситуации. Помните, что у вас это все будет. Помните, что, в принципе, любая ваша мечта, то, о чем вы сейчас мечтаете, будь то мотоциклы, будь то полеты в космос, будь то какие-то странные истории, не знаю, погружение под воду, все что угодно, все это вы сможете. Просто запомните, что вы хотите. Когда вы вырастете, вы узнаете, что в целом все эти штуки очень реальные, очень близкие. Это совершенно нетрудно. Вы этого добьетесь просто спустя каких-то там десяток другой лет. Так что не бойтесь и наслаждайтесь вот этим временем, которое у вас есть сейчас.